И да, вы себе не можете представить, но я догадываюсь. Смотрю через экран, это невозможно, надо смотреть прям, прям сюда, прям в пакет. Мне все равно получится сейчас заснять это красиво или нет, я должна это видеть вживую. Я шучу, конечно, я для вас буду стараться снимать нормально. И сейчас я вижу два набора. Эти два набора от моей любимой по картинкам из интернета фирме-производителя схем, "Praiseworthy Stitches", если я правильно читаю. Но это фирма, о которой я мечтала уже очень давно, вы сейчас поймете, это по картинкам, по сюжетам. И я никогда не вышивала сюжеты данной фирмы. Схемы распечатаны еще и в цветном варианте. Здесь есть цветные обозначения на схемах. Я даже вроде бы включала эти сюжеты в планы себе на этот год. Но из всех просмотренных именно эти мне очень-очень сильно понравились. И, конечно, я сразу имею ниточки по ключу, которыми я могу начать вышивать хоть прям сегодня. Второй набор просто мега желанный, потому что эти домики, они меня ну, сразу заворожили, как только я их увидела в интернете. Особенно я видела их отшитыми. Это что-то невероятное. При этом вы можете играться с окраской льна, то есть тот, который подходит вашему настроению или вашим задачам наиболее. Как вы видите, здесь голые деревья, а это значит, что это зима. Ну, естественно. Таким образом, вы можете использовать лен, не вышивая вот эти снежинки, белые точечки, которые я вижу. Вы можете использовать лен с краплениями блестящей нити. Когда у вас будет эффект искрящегося снега. Что тоже очень интересно в данном случае. Название этого домика вы видите у себя на экранах. На всякий случай снова-таки Praise stitches. И название первого домика покажу вам вот так. Black Cat Manor. Обожаю примитивы. Они просто невероятно волшебно смотрятся на вручную окрашенных льнах. Или не совсем вручную, это уже не важно. Вы меня поняли. Также здесь присутствует полный набор ниточек для того, чтобы приступить к вышивке уже прямо сейчас. Эти нити для меня просто золотые, вы понимаете, мулине Wix Diverks, самое невероятное мулине, которое можно было только придумать, потому что разнообразие цветовых, цветов и оттенков и то, как дизайнеры их сочетают в одном сюжете, это просто сказка. Действительно, вы получаете эксклюзивный проект, вышивку, которая может украсить не только ваш дом, не только вашу жизнь, но и жизнь ваших детей, ваших внуков. Эти вышивки можно передавать и даже нужно передавать по наследству, также выставлять на всяких выставках. Просто бешеное сочетание